9 мая зажглась молодая заря развернутым стягом над морем и сушей горя. Промчатся столетия, и этот немеркнущий свет пробьется к потомкам сквозь толщу бесчисленных лет. Праздником, дорогие товарищи, праздником победы! Сохранить мир, голубое небо для следующих поколений. С праздником, дорогие северокавказцы, чистого неба нам всем! Днем Победы, с этой годовщиной, всем живым, тебе здоровья. Весь Казахстан, с Днем Великой Победы, наши дедушки, отцы, как хотели жить, но не отдали своей жизни за этот великий день. С праздником всех! Тоғызыншы май құтты болсын, аманшық берсін, барымызға дейін салық болсын, осылай әр жылы тоғызыншы майда кездесе берейік. Я хочу выразить благодарность ветеранам за то, что много лет назад они воевали за мир, за чистое небо над головой. Всех с праздником! Это праздник с сединою на висках,